Сейчас я покажу вам, как приготовить домашний хлеб за 2 минуты в микроволновке. Нам понадобится полстакана овсяных хлопьев. Это где-то 70 грамм. Отправляем их в блендер и будем делать овсяную муку. Хорошенько все взбиваем. Вот мука готова. Добавим в нее 1 чайную ложку разрыхлителя. Перемешиваем. 1 столовую ложку кокосовой муки. 2 яйца. И 1 столовую ложку масла. У меня масло кокосовое, но можно добавить и оливковое. Все хорошо перемешиваем. Вот получилось тесто однородной консистенции. И сейчас берем стеклянную форму. Ее нужно смазать маслом. Размазываем масло по всей поверхности, для того, чтобы наш хлеб не прилип и хорошо отделился после приготовления. С помощью силиконовой лопатки все перекладываем в форму, смазанную форму, в которой будем готовить наш хлеб. Вот. Все готово. Сейчас эту смесь мы отправим на 2 минуты в микроволновку. Прошло 2 минуты, и наш домашний хлеб готов. Переворачиваем форму, и благодаря тому, что она была смазана маслом, хлеб хорошо отделяется. Дадим ему немного остыть. Пока хлеб остывает, нарежем яблочко, которое понадобится нам для бутерброда. А сейчас режем хлеб вдоль. И на тосты разделяем. Добавим сыра. И яблоко. Это мое любимое сочетание. Такой хлеб может храниться 3 дня в холодильнике.